Я Общаюсь. отойду. Понимаю. А, Может там еще цветокор поднастроить немножко. И скрин делаешь через Alt F1. Чё за лицо F1? держится? Чё с лицом, Alt F1, брат? да. Видишь, да, вроде найдёт. не может разговаривать. Вообще, Он как он ссал против ветра. после 2 пуль, как он может разговаривать? Вообще. Он ссал против ветра, слышишь? Он еще не Слышал, слышит, брат. попало больно. Он еле-еле слышит, ему в ухо стрелянули. Вот, какой скрин получился, прикольно. Проснись! Где скажешь, это человек сейчас обморожение получит, а то он лежит в одной кафтанке Можешь и в шортах. попробовать этот фунт. Да, сейчас обморожение. перенесем куда-то. Замороженный бомж, невкусный бомж. Он сейчас как этот холодец. Все. Все. Он отправился в Все, лучший из ребят. миров. Минута молчания, тихо, все. Все молчат. Он ушел, не дождался этого Нового года. Нам будет его так не хватать. Помянем. Да, хоть мы его и не знали. Да, хоть мы не знали, но он был вроде хорошим человеком. А ты будь здоров. Расти большой. Будьте здоровы. Будьте хорошим полицейским. Спасибо.